2 недели без сахара и мучного, день 11. Подписывайся, чтобы смотреть, как я питаюсь и справляюсь с экспериментом. На завтрак была каша с фруктами, 3 перепелиных яйца, немного сыра и сметанки. На обед был бол с форелью, рисом, авокадо, бобами, огурцами, помидорами. На ужин я приготовила вот такую индейку в духовке, все в собственном соку, без капли масла, из специй соль, перец, чеснок и оливки с томатами. Также я запекла картошку в духовке с добавлением оливкового масла, сделала овощной салат и немножко зелени. Обожаю чай с лимоном. Не могу пить без лимона. Если нет лимона, тогда я просто добавляю сахар. Поэтому сейчас это мой спаситель.